песня «Тест на трезвость». Как для меня, так и для вас. Я вчера был чуть смурной, но по пять. А сегодня чуть шальной, но по три. Что шальным я буду завтра опять? Я на рубль заключаю пари. Полем ехал грек, и рак с горы ему свистел. Сунул палец в реку, рак давно его хотел. Тот другой засунул по душевной простоте. Рак до пальца дунул и со свистом улетел. У попа была собака вообще. Она съела кусок мяса в борще. А поп погрел ее поганой метлой, потому что был голодный и злой. Тут недобрым часом грекин рака пролетал. Поп увидел мясо, он давно о нем мечтал. Понял поп, однако, что с метлою поспешил. Продал он собаку, ехать в Грецию решил. Оседлал он вороного коня, а коня дождичка в четверг полинял. Полинял он по лесам, по лугам, чьи-то мысли дали волю ногам. Мы в конюшне спали, грека раком вышел в дверь. Мысли побежали безлошадные теперь. Раком, раком, грека, крысяк, скорбим догнется, чтоб он с генсеколом цедрится в цаца. Вроде прыгнет папа, и вроде папа, да папа. Не прошел!